Так как взрослому человеку читать сказки некогда, поэтому их буду рассказывать я, кому они интересны. Это старая афганская сказка. Был у падишаха белый сокол. Очень он его любил, и вот в один из дней сокол улетел из дворца. Прилетел, сел на крышу дома к старухе. Старуха его поймала, принесла, стала его рассматривать, смотрит, видит: ой, какой у тебя клювик кривой, ой, какой ты несчастный, дай-ка я тебе его красивый сделаю. Взяла ножик, подрезала соколу клюв. Дальше смотрит, любуется своей работой. Любуется своей работой, смотрит, ой, видит коготочки его. Ой, говорит, какие коготочки у тебя кривые, большие. Видимо, тебе их давно никто не стриг. Давай-ка я тебе их подровняю. Взяла ножичек и подровняла ему когти. На следующий день падишах отправляет приказ найти его любимого сокола. Ну, ищут, находят его у старухи, приводят старуху к падишаху, приносят сокола и рассказывают, как старуха его любила, когда он у нее был, в это время, пока он у нее был. Падишах очень сильно расстроился, но не сказал ни слова, велел отпустить сокола и старуху. И приказал всем сказать, что так будет с каждым, кто попадет в руки к тому, кто не знает ему цену. Вот такая глубокая, большая мудрость в этой афганской сказке, в ее простоте. Так будет с каждым. Нет, он сказал так: передайте всем, что так будет с каждым, кто попадет в руки к тем, кто не знает ему цену. Благодарю, вот запрашиваю огня мудрости жизни. Да, пусть он сожгет все страхи, неуверенности, и мы войдем в весну с житейской мудростью. Благодарю за это жизнь, благодарю себя за те возможности, которые у меня есть, и благодарю вас, мои друзья, читатели, кому это интересно. Благодарю. Вот, хорошей вам ночи.